Делаем право. Нет. Да нет, нет, вот таблица, нет. Где твоя таблица? Наташа, где твоя таблица? Я представляю. Ладно, я тебя буду вот по грудь снимать. В смысле, грудь снимать. У меня нет груди. Ты пой давай нахрен. Вот, Сергей месяц мне пишет. Я закрываю и представляю. Может, скажешь ты судьба, но я не знаю. Ну, не получается. Ты пила молочко, потому что я вон кофе пила, и что-то мне вообще нифига. Он не... Он в каком году не играл. Поставим мы подставу, Наташа? На волейболе поставили подставу? Ты на камеру, да, это все написано? Да, да. Роману Олеговичу отправим. Поставили подставу! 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 Новая твоя! Я не знаю! Вообще нифига не знаю. Мы закрывались в комнате с тобою. Играла с пенисом, как будто с чупа-чупсом. Новая твоя! Нихуя не знаю! Быть может, лучше было бы пойти нам в школу. Но раньше... Ну разве нам уроки веселее? Все? Все, мы делать уроки. Нихуя не знаю! Слушай, прикольный трек бы получился, да? Да.